Позывач Чекалова Наталья Александровна вымогает 5000 гривен от агентства X-Files через надание неправдивой информации про ее человека. Відповідач директор приватной агенции Каравайко Глеб Йосипович позову не визнає. Позывачка, слушаем вас. Дело в том, что по роду своей дяди, деятельности мой муж э, вынужден долгое время находиться на работе, приходить домой поздно, бывать в командировках и... Э, до какого-то времени меня это устраивало, потому что он вел себя э, идеально в отношении ко мне. Но вот где-то в течение последних полу, полугода он э, ведет себя странно. Он э, приходит после совещания, якобы приходит подвыпивший э, и такой возбужденный. Это меня очень заинтересовало, и я Решила все-таки выяснить, на самом ли деле он на работе находится в этот момент или э, где-то в другом месте. Подруга мне посоветовала, и я обратилась в детективное агентство. Мы с ними составили контракт, по которому каждую неделю мы с ними встречались, они нам мне э, предъявляли рапорт о том, что они сделали, я платила, и это происходило в течение двух месяцев. Через два месяца мы с ними расстались, все было э, нормально. Они мне предоставляли телефон. Я звонила, он находился там, где э, как бы должен быть. И э, я заплатила всю сумму, какую должна была, и мы с ними расстались. И вот когда это произошло, я последний раз позвонила тогда мужу, он находился в другом городе. Я решила, что у меня есть свободное время, я могу съездить на дачу к себе. Я поехала на дачу и э, была просто в шоке, потому что я увидела на этой даче мужа своего, который якобы в другом городе, и извините, э, голая девка, которая плескалась у меня в бассейне. А где он был ваш человек? Он должен был быть э, в, это, в это время в Москве. И причем я в этот день ему звонила. Это <как> за информацию агентство, так? Да. Ну, я ему звонила, он якобы находился в отеле, я с ними переговорила, мне дали его номер. А вы, шановна, то дичи, может, пізніше с человеком взъясовывали? Ну вот так когда сталось? я была на даче, он что-то там такое невнятное говорил. Знаете, знаете, это не заразу дружини, да. то второй разлучение у вас не было. Не, ну я собираюсь, потому что нормальный человек не может в такой ситуации жить. Но самое ужасное было потом. Когда я начала собирать вещи, чтобы уйти к матери, я наткнулась в шкафе на квитанции. Квитанции это были квитанции того агентства, в которое обращалась я, но это были не мои квитанции. А какие? Кви... Но я посмотрела там э... инициалы и подпись моего мужа. То есть муж обращался тоже в это агентство. Я не знаю с какой целью. Сашки, чего вы вымогаете в данном выпадку отсюда? Я считаю, что это агентство должно возместить мне ту сумму, которую я им заплатила. Потому что они не реальную ситуацию представили, а обман. Покрыли моего мужа. А я платила за реальную первое и второе моральный ущерб, который я понесла. Давайте послушаем відповідача. Відповідач, скажите, по-перше, будь ласка, суд, так вы все-таки охранное или детективное агентство? Частное охранное агентство. Ну, что вы можете с приводу розповісти? Потому что ну, слово позывачки, ваша повединка, мягко кажучи, не дуже этична, як минимум. Во-первых, ваша честь, я хотел бы сказать сразу, что ни я, ни наше агентство никогда не предоставляло неправдивой информации суду или, допустим, следствию. То есть изначально речь шла о частном деле, частное семейное дело. К нам обратился ее супруг с просьбой помочь ему обеспечить алиби. Ну, иногда мы предоставляем такие услуги. То есть вы профессионально брешете? Не совсем так. Мы предоставляем услуги по заказу клиента. А именно мы можем, допустим, благодаря нашим техническим возможностям, да, дать номера телефонов, по которым он якобы сейчас находится. После этого он может перезвонить тут же супруге и успокоить ее в том, что он действительно там на семинаре или где-то на работе. Собственно говоря, это наше, как бы, такой профильное, в некотором роде. С профилем вашим зрозуміло, але скажіть, будь ласка, стосовно договорів з позивачкою, з її чоловіком. Яким чином у вас були ці договори заключені? Що вони да. в собі включали? Безусловно, к нам обратился чоловек, а ми заключили з ним договор. Вот он есть. Пристав, будь ласка, документи, які у сторін є, прошу надати. Позивачко, у вас є якісь документи да, стосовно того... Справа? Договор и э -э ласка, суд квитанции оплаты. Продолжите, будь ласка. Витку, да, бач. Ваша честь. В, этом, в этой связи мы просто выполняли свою работу. Но так получилось, что мы попали в сложную ситуацию. К нам обратилась жена нашего клиента э с просьбой проследить за ним. Узнать, так ли на самом деле происходит у него в жизни с работы я имею в виду. Ну, я бачу договор с э, человеком, подписано раньше, чем договор с дружиной. Безусловно. Но это почти идентичные договоры. Безусловно. Я и говорю, что мы попали в сложную ситуацию, из которой нам надо было найти какой-то выход. Но если бы мы, допустим, отказали ей по какому-то предлогу, она бы обратилась в другое частное агентство. Таким образом, мы бы прикрывали нашего клиента и перед ней, и перед другим частным агентством. Мы переговорили с нашим клиентом, и договорились с ним, что мы заключим с его супругой договор, раз она так хочет. Так, еще вы что, боялись, что иное агентство выкроет вашу неправду? Ну, И таким такой вариант чином... мог быть, во-первых. А во-вторых, это в любом случае, mm -hmm. в любом случае это требовало дополнительных расходов для нашего клиента. И... То есть вы в данном случае дивились на свои вытраты? Ну да, на обязательства перед клиентом мы смотрели, с которым мы заключили первым с которым первым мы заключили договор. Ну, а дальше произошло то, что произошло. И когда мы говорили с ее супругом о этой ситуации, он сказал, что мы можем не волноваться. Если она, так сказать, предъявит какие-то требования материальные в плане возвращения, так сказать, гонорара, он сам с ней об этом договорится. И каким чином вы ее так вот домовились, еще одну договор заключили? Да, он написал нам расписку. расписку. Который... У вас да. она есть? Да. Будь ласка, приступ. Тобто ви, підписавши договір з позивачкою, получається відверто його не виконували і вводили ну, ми... в оману. Ваша честь, ми не могли виконувати выполнять силу определенных причин. Не надо було заключать вообще його. Ну, у нас агентство, в общем-то, мы работаем. Вот и работаете, не вот обманывайте нормальные люди. Обманывать начали не мы, а ваш супруг. Це вже другує ну, вопрос. Ви зараз ще будете ставити себе в позицію, таку, що ви намагалися зберегти цю сім'ю. Суду, Може в принципі, бути. все зрозуміло, суд іде для прийняття рішення. Суд прийняв рішення. Згідно статті 32 Конституції України, таємниця особистого і сімейного життя є конституційним правом. Кожного громадянина. Дії, які обіцяли вчинити охоронне агентство, а саме спостереження, збирання, зберігання і використання конфіденційної інформації про особу без її згоди, фактично є оперативно-розшуковою діяльністю, займатися якою згідно статті 5 закону про оперативно розшукову діяльність, мають право виключно звертаю увагу, виключно державні правоохоронні органи. Більш того, така діяльність комерційними структурами. Підпадає під дію статті 182 Карного кодексу України. Але оскільки відповідач не лише не робив цього, а й взагалі не мав наміру виконувати замовлення своєї клієнтки, суд не вбачає в його діях ознаку цього злочину, підписуючи угоду агентство, не лише немало необхідних для відповідної діяльності згідно статті 203 цивільного кодексу прав, а ще й оману щодо своїх можливостей позивачку, уклавши з нею договір, спрямований на порушення конституційних прав і свобод громадянина. Ці дії підпадають під дію 227 статті цивільного кодексу. Виходячи з наведено, та на керуючись 228 статтею цивільного кодексу, суд приймає рішення визнати договір нікчемним. Зобов'язати охоронне агентство повернути позивачці всі отримані від неї кошти в сумі 2500 гривень та сплатити моральну шкоду в розмірі 2500 гривень. Рішення прийшло. Е, в следующий раз це агентство, прежде чем займатися подобным делом, подумає. Поскольку у нас есть договор с нашим клиентом, то финансовое решение, финансовую сторону решения суда будет оплачивать он.